Всем огромный привет! Меня зовут Алена, и в сегодняшнем видео я вам покажу очень простой способ сделать эвкалипт. Мы когда-то с вами делали эвкалипт, но мне кажется, что этот смотрится более реалистично и делается намного проще. Ну а его я делала для одного из своих проектов, я делала букет. Для тех, кто спросит, как сделать желтые веточки, я их не делала, они живые. Я любитель совмещать разные материалы в одной работе. Ну и моя веточка вблизи выглядит вот так. Для нее нам понадобится только сама бумага и проволока. Также я думаю, если делать этот эвкалипт из простой бумаги, не обязательно, чтобы она сильно тянулась или что-то, тоже хорошо получится. Я не пробовала, но обязательно попробую. Для работы я всегда отрезаю нужное количество мне бумаги и потом с этим маленьким кусочком работаю. Ну и еще в процессе работы я заметила, что я свои веточки ставила на балконе, они у меня стояли на окошке, и вы посмотрите, насколько сильно бумага поменяла цвет. Она стала очень светлой. Для самой веточки можно использовать любое количество лепестков. Вы можете делать маленькую веточку, большую веточку с огромными листиками или с маленькими, поэтому тут уже решайте сами. Я взяла 6 размеров наших лепестков и вырезала из них кружочки. Также снизу я сделала такую малюсенькую насечку для того, чтобы нашу проволоку потом вклеить именно в это место. Размер каждого лепестка вы видите на экране. Я немножечко их растягиваю, хотя это делать не обязательно и вообще может быть даже не нужно, так как у эвкалипта листья такие более плоские. И каждого лепестка я вырезала по 2 штучки. После этого я беру электрический провод. У меня он приблизительно по толщине, если померить линейкой, где-то 1,5 мм. Слишком тонкая проволока для эвкалипта, я думаю, не нужна. И теперь я начинаю обматывать нашу проволоку бумагой. Можно использовать тейп-ленту. Но на тейп-ленту очень плохо клеит горячий пистолет. Поэтому я в последнее время всегда почти использую именно саму бумагу, не тейп-ленту, только в редких случаях. А теперь начинаем собирать всю веточку. Берем первых 2 лепесточка и там, где находится наша маленькая насечка, наношу маленькую капельку клея. Почему иногда плохо работать с горячим клеем? Потому что горячий клей может быть виден. Если же у вас есть очень хороший клей, с которым вы любите работать, лучше используйте его. Нанесли маленькую капельку и приклеиваем сверху. Я приклеиваю не с самого верха, а оставляю совсем чуть-чуть, пару миллиметров. Приклеиваю один лепесток, затем напротив его приклеиваю еще один лепесток. Дальше мы берем лепестки большего размера и на расстоянии приблизительно 2-3 сантиметра я начинаю приклеивать следующие листья. Вы же также можете выбирать как количество листьев, расстояние между листьями совершенно другое. Зависит от того, какую веточку для своей композиции вы хотите видеть в итоге. Чем удобен этот способ? Тем, что сравнивая его с тем способом, которым мы делали раньше, мы не вклеиваем проволоку в каждый листик. Это у нас занимает намного меньше времени и выглядит, мне кажется, все-таки более реалистично.
Ну и в итоге у меня получилась вот такая веточка. Ну а если вам понравился мой вариант эвкалипта, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, а также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых видео на моем канале. Пока-пока!